Це прекрасно. З вами сніданок вихідний і поряд зі мною наш постійний експерт в галузі краси та здоров'я Ірина Мід'єдів. Добрий ранок, Доброго утро, Валюша. Кожна з нас трошки старша, трошки молодша, але мали відчуття таке в житті, коли ніжки ввечері настільки втомлені, що здається до них гирі прив'язані або ось такі спортивні обтяжувачі, як у нас і є і лише єдине бажання якомога швидше позбутися їх, десь просто викинути, ось так, і дати ніжкам відпочинок і спокій. Ну, согласна на тысячу процентов, что, конечно, ощущение тяжести в ногах это очень неприятно. Но это меньше из зол, просто ощущение тяжести. На самом деле это может быть симптомом очень серьезного заболевания, которое называется варикоз. И сегодня мы с поговоримо, поговорим, как снять в том из своих книжек, а еще попередить варикоз. Да. Знаете, принято считать, что варикоз – это болезнь стоячих специальностей. Это официанты, это стюардессы, это повара, это хирурги, которые стоят устала по многочасовую, операционного. Что это заболевание развивается где-то в возрасте 30-35 лет. Но сегодня мы сталкиваемся с тем, что варикоз помолодел. Он... Э подвержены даже люди компьютерного поколения. Офисные работники молодые, которые сидят за столом целый день, кстати, они сидят они именно вот таким вот образом неправильным. Нога на ногу? Нога на ногу. А Это я еще препят... люблю. Это очень препятствует кровообращению. Я зрозумела все. Нишки ревненько. Да, вот представьте... А чему же творится цей варикоз? Давайте все-таки здесь анатомичную причину. Как же оно все так отбывается? Вот вы представляете, вот эта колба, 5 литров воды. Вот в организме среднестатистического человека помещается 5 литров животворной Ого! жидкой субстанции под названием кровь. То есть, если из нашего организма э, забрата всю кровь, то она нам это может такие величественные вот такой вот объем и весь Буже этот багато. объем располагается в кровеносных сосудах. По артериальным идет от сердца к периферии, угу. не нарушая законов всемирного тяготения. А вот как же она по... обратно может поступить к сердцу? От периферии наверх. проти закона всімірного тягатіння. Давайте подивимося наш екран. Ми маємо невеличке відео, яке може пояснити, як же ж відбувається це все в організмі, тому що нашим судинкам потрібно виштовхнути проти сили земного тяжіння ось цих 5 літрів крові. кудись наверх? Я. Yeah. Вот посмотрите, пожалуйста, здоровые сосуды. Uh -huh. На внутренней поверхности находятся клапаны. Именно они обеспечивают ток крови только в одном направлении снизу вверх. Если вдруг кровь пойдет сверху вниз, клапаны препятствуют. Они uh -huh. не дадут ей. Это первое. И второе, благодаря клапанам, вот этот столб крови тяжелый, он разбивается на отдельные фрагменты. Это облегчает. Ну, звичайно, Понимаете? це все одно, що от, підняти цих 5 кілограмів, 5 літрів банку 5-літрову перенести, а ще по одному літру забрати і перенести. Так набагато легше. Завершенно вірно. А от ми бачимо повріждені сосуд, коли повріділися клапани, і кров имеет обратный ток, она uh -huh. идет сверху вниз, и получается, что сосуд переполняется, кровь теряет остатки кислорода, выбухают, вначале возникает тяжесть в ногах, затем появляются отеки, звездочки, паучки, и потом уже появляются варикозные узлы. Так развивается варикозная болезнь. Ну, звучит очень страшно. А кто в группе риска находится? Я, например, отношусь до группы риска этих людей? А, а сколько раз выражали, Валюша? Три, ведомый Да, факты. Да. Вот я отношусь группу риска, вы относитесь, ага. любой любой зритель может это определить легко, потому что, во-первых, это наследственность, mm -hmm. были ли в роду больные варикозной болезнью, во-вторых, это все-таки стоячая работа, в-третьих, это беременность, потому что во время беременности повышается количество гормонов, а на внутренней поверхности сосуда есть клетки, к ним особо чувствительные mm -hmm. раз, и во-вторых, просто механическое сдавление нашей крошкой, которая растет а, в а нас, оказалась она в животную, просто вот такую, да? препятствует свободе оттоку венозной крови. Потому что пара Да, мы не можем забыть толстяков, потому что избыточный вес дополнительная нагрузка, риск варикоза. Угу. Это неправильное питание, еще неправильное, Но Ну, курение это вообще замечательная привычка, и никотин просто убивает наши сосуды, особенно мелкие. Ну що ж, ми тепер дізналися, хто знаходиться в групі ризику, а тепер дуже важливо почути, що ж може уберегти наші ніжки. Бо звичайно, ми не можемо назвати їх витонченими, якщо наші ніжки вкриті винозною сіткою. Тому далі дивіться 5 кроків, 5 секретів до краси і здоров'я наших ніжок. Ну що ж, наші секрети тут, тому давайте будемо. Почерью их. Давайте открывали. будем разбирать. Ну, во-первых, это движение. И я бы сказала, что мы должны здесь... Угу, ось, да. Что мы должны здесь назвать? Первое это посещение плавательного бассейна. Это плавание. Потому что самое физиологичное, никаких противопоказаний. Великолепный массаж голени препятствие варикозу. Но это если плавание это такие, ну, универсальные методы метод. профилактики. Но если вдруг вы не можете плавать, ну, нет у вас бассейна. Ну, ну да, нет. не бывает в там маленьких местечках, а в уставок замерз, например, на зиму. Ну, сколько будет? той зимы говорили да. наши юмористы? да? Но мы можем сделать контрастные ванны, угу. мы можем сделать контрастный душ. Протягивать до стольких? 5-10 минут. А, 5-10 минут. Угу. И мы можем сделать прекрасное упражнение дома, лежа на спине, сделать велосипедик. Супер. совершенно. Очень хорошо разгружает ноги, а головне... і легко, удовольствие і очень полезно. А головне доступно для кожного. Отже, секрет і крок номер один це басейн. Плавайте на здоров'я, укріплюйте м'язи. Це е паралельно ще й масажує ваші ніжки. Якщо немає можливості плавати, то ходіть по сходинкам. Тільки напевно, все ж таки без сумок, як мінімум, щоб не, не створювати зайву. У крайнім случае, з рюкзаком. Да. і, е і робіть велосипед вправо. Це такий перший наш крок, і перша. радость. Что далее? Следующее, я сказала бы, медицинские носки, медицинские гольфы особенно, угу. и медицинские колготки. Есть специальное белье, которое препятствует э, развитию варикоза, препятствует тому, чтобы наши сосуды испытывали дополнительную нагрузку. Но есть здесь но. Четыре угу. степени плотности разный размер в области голеностопа и в области колена, поэтому это белье должен подбирать врач-флеболог для того, чтобы вы не сделали себе хуже уже девчатка, а также и человеки, потому что человеки тоже страдают да, на да, варикоз. Да. Звертайтеся до флеболога, он поможет вам подобрать компрессионные гольфы или панчохи, в зависимости от того, какая стадия варикозного захворения, или хотя бы предупредить его. Ну, дальше у нас идет приятная рекомендация, которая касается питания. Мы с вами хорошо знаем, что стенки сосудов укрепляет витамин С, угу. прежде всего, рутин, и нам нужно употреблять те продукты, которые содержат эти витамины. Витамины. Что это за продукты? И сейчас сезон: калины, угу. черноплодные рябины, да. рябина, смородина, болгарский перец, цитрусовые. Пожалуйста, спектр очень широкий. Но я бы назвала еще один. Ну, я не знаю даже, как, какую превосходную степень назвать для я этого знаю. продукта. Это Суперфуд. Зараз это слово надзвичайно популярное, девчата любят. Украинский суперфуд. Украинский суперфуд это гречка, угу. которая содержит уникальное вещество под названием кверцетин. Прекрасный антиоксидант, укрепляет сосуды и вообще обладает таким спектром полезных действий, что гречку валя мы должны кушать три раза в день. Девчата, насолоджуйтесь. Украинские суперклубы. Кречка, включайте свои рационы. Ваши нишки будут просто неимоверно гарными и здоровыми. Ну и закончить мы можем. Наши рекомендации, вернее, четвертый совет сказать, угу. это о том, что нам нужно ухаживать за ногами. И для этого существует прекрасный набор специальных кремов. Крема, что мое в их склады? Какие обовязковые компоненты? Например, это крем, который содержит экстракт конского каштана. Угу. Почему экстракт конского каштана? Потому что конский каштан обладает содержит в себе вещество под названием эсцин, кроме всего прочего, препятствует отекам, разжижает кровь, препятствует тромбообразованию. с чем? Кремы, которые содержат экстракт мы uh -huh. знаем, герудотерапия – целое направление. Yeah. Потому что точно так же э, содержимое слюны пиявок разжижает кровь, препятствует тромбообразованию uh -huh. и снимает воспаление. Великолепно совершенно действует. И в завершение я бы назвала гепариновую мазь, потому что и гепарин, Це таке такое вещество, яке розжижає кров, яке знімає воспалительное явлення. Отже, дівчата, зауважимо, що є три компоненти, на які ви маєте звертати увагу: це екстракт кінського каштану, екстракт піявки і звичайно. Гепарин. Гепарин. Да, це те, що допоможе вашим ніжкам. И обычно все эти всі ці креми и ментол, потому что та ага. тому що льогке охлаждающе дійство. Це були чотири кроки. А я хочу доповнити своїм п'ятим і просто молити, просити дівчат не ходити зранку до ночі на підборах ось таких 10, а то й більше сантиметрів, бо ви просто нищите свої ноги. Ну, а мне здається, что просто на этом в балетках тоже якось то не очень корректно. А чи как-то оптимально вы, высота Вы підбору? абсолютно правы, Вальчика. И высокий, и абсолютно отсутствие каблука одинаково плохо для наших ног. Mm -hmm. Когда нам нужно выступить, нужно выступить. Но нормальное, оптимальное. Величина каблука это 4-5 сантиметров. То есть по повседневной носке у нас должна быть обувь именно на таком каблуке. То есть это у нас 10 сантиметров, а вот такие 4-5 сантиметров, это оптимальная высота наших да, подборьев. Да. Девчатки, бережите свои ножки. Они несут вас до вашего счастья, до вашего кохания. И вообще, нужно себя любить от обличчя и до кончиков пальцев на наших ножках. Абсолютно согласна. До ну что ж, дякую вам за хорошие порады, а мы продолжим наш сніданок.